Друзья, всем привет! Сегодня очередной видос по поводу автомобиля Шкода Yeti 2013 года. До рестайлинг, первое поколение. Суть проблемы заключается вот в чем. Купив этот автомобиль год назад, много выявил всяких таких мелких недостатков в плане там, предыдущий хозяин как-то ездил, ему как-то было все равно. В плане комфорта в салоне. На тот момент, даже когда я ее купил, уже был вот этот дребезжащий такой неприятный звук в районе бардачка. Те, у кого есть такой автомобиль, наверное, меня поймут и, может быть, знают, может быть, уже решили данную проблему. Я же коснулся ее только спустя год, потому что все никак-то не доходили руки, там времени не было, и все как-то было не до этого. Тут недавно поехал в гараж, что-то надо было поставить защиту двигателя. И, в общем, думаю, загляну туда. Ответ на данный вопрос буквально был на поверхности. Друзья, вот смотрите, покажу наглядно. Значит, вот здесь, на Шкода Yeti, на днище, вот так вот подальше, если будет видно, стоит пластиковая защита. Она стоит, трубки топливные проходят. Они вот здесь прям под днищу, на фиксаторах. К фильтру и в бак. Вот они. Эти трубки проходят вот здесь под днищу и ныряют вот сюда в лонжерон. При помощи вот этой уплотняющей, так сказать, прокладки, которые их тут как бы фиксируют, просто вставляют сюда и все. И дальше они пластиковые, из ПВХ тоже сделаны. И просто дальше ничем они не крепятся, они между собой. И в этом коробе, в этом, они просто лежат две. Не знаю, сейчас будет видно. И болтаются. Вот они. Вот одна, черная. И там еще одна. Вот они две рядом тут. Может быть, вот так будет лучше видно. Вот они, две трубки, там они в коробе. И они по этому коробу идут вот туда, вовнутрь. И вот туда, в моторный отсек. И там они где-то выходят. В общем, понятно, они спрятаны. Те, кто на этих Шкодах, на Yeti уже поездил какое-то время, многие, наверное, знают, что какая-то вибрация, такой треск гремящий, неприятный в салоне в районе бардачка. И вот этот треск как раз создают эти трубки, они бьются по этому коробу, дребезжат просто от того, что они ничем там не закреплены, просто лежат. А защита, которая их закрывает, вот она пластиковая, я ее снял. Вот с этой стороны, с правой, такая же точно, она вот так ставится. Там на пластиковых гайках просто к кузову прикручено. Там 6 или 8 штук вот таких гаек. И все, она прикручена к кузову, и они под ней просто лежат в этом коробе и гремят. Какое же мое было удивление, когда я снял эту защиту и увидел, в каком состоянии они здесь просто болтаются. Как вышел из положения. Берете такой шланг ПВХ, диаметр 8 мм. Где-то у меня старый бэушный такой, знаете, от какого-то станка. Там эмульсионный, просто для слива эмульсии. Он достаточно эластичный, мягкий. Просто 8 шланг обычный. Тоже ПВХ такой, только не плотный, а мягкий. Разрезаете этот шланг. Я взял прям буквально, я не знаю, тут сантиметров 60 на одну трубку и на вторую. Разрезаете ножом его так повдоль, прям повдоль шланга, один край. И делаете из него такую оболочку изоляционную. И одеваете прям верхом на эту трубку. Просто сверху, как гофру. Провода, которые оборачивают. И все. И протолкнул, это дело снимается, обойма. Проталкиваете туда ее, вовнутрь, в этот короб. И две трубки у вас в этих пластиковых, в ПВХ оплетке лежат просто в этом коробе и совсем не гремят. Абсолютно. Эффект охрененный. Сделайте, вы поймете, в чем разница.
Вот это единственный вот способ, наверное, как так более-менее грамотно избавиться. И они сохранятся, перетираться там не будут. И будут лежать спокойно, не создавая никакого ни шороха, ни шума, ничего. Так что вот такой лайфхак вам, пацаны. К сожалению, не удалось заснять момент именно самого процесса проталкивания ПВХ шланга на трубку. Просто было неудобно и как-то торопился, и просто времени было ограничено. Но суть такова, если кому непонятно. Диаметр трубки топливной обоих, там две одинаковые. Одна, я так понимаю, обратка, одна подающая, основная. Где-то миллиметров 8, на мой взгляд. Я, честно говоря, не мерил. Я все визуально оцениваю. Вот. У меня был шланг ПВХ мягкий, эластичный. И он, конечно, от того, что он лежал в гараже, немножечко, как сказать, подзадубел. Вот. Но не суть. Он все равно остается мягким, гнущимся и таким достаточно... Даже удобнее его, когда проталкивать на эту трубку. Этого шланга я взял где-то, ну, я не знаю, сантиметров 40, можно 50. Ну, все, кому как понравится. Ну, я думаю, 40 это достаточно вполне. Если вы хотите защитить всю магистраль, которая находится в лонжероне, ну, я не знаю, там сантиметров 50. Просто ее, если будет шланг более такой мягкий, они сейчас вот новые, которые свежие продаются в магазинах, он вообще как гнется, как силикон просто. Он может прилипать, его тяжело туда будет протолкнуть. У меня же оказалась трубка такая более, так скажем, полежавшая, и она как-то легче туда зашла. Процесс я не заснял, к сожалению, но суть такова. Я разрезал трубку вдоль с одного просто краю, как бы раскрыв ее. Разрезал канцелярским ножом по всей длине. И как вот провода в оплетке засовывают. И на эту трубку, на топливную, эту ПВХ шланг начинаем одевать просто и туда проталкивать. Вот, протолкнули, просто он под своим собственным, как говорится, весом туда заходит. Просто раскрываем его, одеваем на трубку и этот шланг туда проталкиваем. Заходит элементарно, ну вот во всяком случае у меня так получилось. По всей длине я его туда протолкнул лонжерон и поставил на место эту заглушку, как вы видели. Все, там данный способ считаю прям самый, наверное, идеальный. Во-первых, они там не будут греметь. Во-вторых, они там ни обо что не будут тереться. В этом в ПВХ шланге трубка, она просто, хоть она и будет там трястись, если даже, к примеру, хотя это навряд ли, потому что сидят они достаточно, в принципе, плотно. Вот. То уже дребезжания никакого не будет, перетирания никакого не будет, ничего и там вообще, ну то есть, я не знаю, машина сгниет, трубка останется. Она в двойной оплетке получается. Я надел два таких шланга на обе трубки, на обратку и на основную. Все. Просто, ну, эффект получился, конечно, зашибательский. Вот, к сожалению, на камеру это все дело на микрофон звук не заснять. Но вы, когда заведете автомобиль после этого, вы поймете разницу и почувствуете. Ну что же, на сегодня это все. До новых встреч. Всем удачи на дорогах. Увидимся.